Вопрос по храпу. Богдан. Есть ли истории избавления, а то и каких-то общих принципов? Есть личный успех, а после интерпретации храпа и погружения в свою предысторию. Но пока хочу закрепить результат. Благодарю, Богдан. Поговорим про храп. Значит, как обычно, храп и, как и любой результат в жизни, является уникальным абсолютно набором причин. Например, вот мы сегодня рассматривали этот прямой эфир, и там какой-либо результат в виде засыпания мужа, он был вызван следствием того, что у его жены было генетически унаследование ожидания о том, что муж засыпает. И тут можно говорить о том, что там какие-то там такие-то причины, взять таблицу, там все там посмотреть, вот там по x, по y вычислил причина вот это. Нет, такого нет. Причины совершенно разные. Принципов огромное количество, и какой из них на вас влияет, это можно узнать только из генетической предыстории. Поэтому еще раз напомню о том, что то, что я скажу, это не инструкция к действию кому-то конкретному. Это один из примеров какого-то одного из огромного количества принципов, который может для кого-то иметь место быть, а для кого-то совершенно быть неактуальным. Но один из очень распространенных примеров того, по какой причине может быть храп, это когда для человека, скажем, свойственно находиться в состоянии подавленности. То есть, когда человек сознательно подавляет свои какие-то эмоции, свой голос, свое, либо его кто-то подавляет. И тогда для того, чтобы не забрести вот эту вот таблицу, вот эта таблица, я ее тут уже держу и не закрываю. Таблица это из книги «Из жертв в победители. Виктимология». Это старенькая книжка, она маленькая. А есть новая книга «Девиктимология». Там вместе с одной из лекций чемпиона Курта Тойча. Очень рекомендую. Так вот, тут есть негодование, вина, сомнение, подавление. И подавление порождает огромное количество деструктивных всяких последствий в виде депрессии, болезни, алкоголизма, криминальности, наркотиков. Так вот, один из спасительных, скажем, способов, как избавиться от разрушительных последствий подавления, есть вот такое неосознанное выражение таких громких децибел. Когда человек, когда находится в состоянии сна, он просто как будто рычит, как лев, похлеще, басами такие. Вот. И это очень частое явление, когда именно чем больше подавленность человека в сознательном состоянии, тем больше его выразительность во всех остальных аспектах. И эта выразительность, она, как это называется, сублимация, когда не напрямую ты выражаешь, а косвенно. И вот храп это один из примеров, как можно выразить это косвенно. Но это не означает, что это относится к каждому человеку. У кого-то другого может быть совершенно другая причина. Как одна из причин, это вот подавленность. Подавленность и храп, который спасает. То есть те люди, которые пытаются заткнуть себе рот, то есть избавиться от храпа как от симптома. Заткнуть себе рот, какую-то там повязку одеть, или когда его там в бок толкают, алё, ты такой хорош храпеть. Это затыкание той дыры в чайнике перегретом, которая позволяет ему избавиться от этого пара. Если заткнуть человеку эту дыру, он его может порвать. То есть если для человека привычно находиться в подавленном состоянии, ему закрывают ту единственную дыру, через которую он хоть как-то избавлялся от этого, то последствия крайне деструктивного характера происходят.
Поэтому лечение контринтуитивным может быть. Точнее, тут даже не лечение, потому что, чтобы лечить, нужно, чтобы человек был больной. А человек сам по себе здоровый, просто у него есть приказ определенный. Его подсознание спасает. Подсознание проявляет... Для него это здоровье, для него это источник здоровья, храп. Поэтому необходимо избавиться от той лжи, которая закрывает ему, затыкает ему рот в повседневной жизни. И вот когда человек избавится от необходимости подавлять в сознательной своей жизни, тогда у него пропадет потребность в храпе. Вот. Это если вот такая вот причина, если вот причина с подавленностью. Поэтому, ну, я думаю, это очень важный аспект, особенно для тех, кто лечит это затыканием себе рта. Вот, если хотите, если это ваш любимый муж, жена, который храпит, очень полезно ему давать храпеть до тех пор, ну и это в тактике. Потому что это же тактический аспект. Выражение это чисто тактический аспект, он не решает проблему. И потихоньку в стратегии помогать своему любимому или любимой избавиться от подавленности. Можете вместе ходить на вокал, можете вместе ходить на футбол, где кричат, где норма кричать. Чтобы вот эта вот невыраженность, она уходила в конструктивном аспекте куда-то. Можете ходить вместе на музыку, играть, петь, плясать, веселиться, как-то выражать, чтобы это выразилось через конструктивное какое-то мероприятие. Потому что можно... Подавленность очень хорошо выражается в музыке. Можно Вот у кого нету подавленности, тому сложно будет музыкой заниматься, по всей видимости. Потому что музыка это как одно из проявлений вот этих вот внутренних чувств, эмоций. Вот. Я как-то ходил на уроки по барабанам к одному барабанщику, который играл в death metal группе. Ну, то есть, короче, самый тяжелый вид музыки, который себе такое можно представить. Какой милый человек. Это называют обычно словом лапочка. Это просто такой весь удобный, правильный, подавленный. Чем более подавленный человек, тем более у него такая жесткая музыка. Вот. Тем более ему нужно такое яркого выражения. Ну, и это касается не только музыки, это касается и танцев, это касается и художества, это касается и так далее, и тому подобное. Вот. Такой интересный пример вспомнил. Мария Музыка. Тоже вопрос по храпу, и у меня записан. Может ли быть это способ выражать? Один и тот же человек и на одном и том же месте, в одних условиях, поза, влажность, температура, носовое дыхание, то храпит, то нет. Ну вот как раз я и с этого ракурса описал. Тогда ношение масок в карантине приводит к появлению храпа у многих сейчас. Благодарю, Мила, за вопрос. Ну, ношение масок само, это действие. Оно не приводит. Единственное, что приводит, это интерпретация этого. То есть, если человек интерпретирует это как вынужденность, вот, зараза, заставляет меня одевать маску, я не хочу. Если человек вот в таких мыслях находится, в подавленности, тогда да. Тогда это может привести к храпу. Так это один из элементов. Это может привести, что интересно, то, чего защищает. Маска, она же защищает, типа, как для чего она призвана защищать? От попадания к тебе некого вируса, который испортит тебе здоровье и запустит болезнь. А когда ты из-за этой маски испытываешь негодование, подавляешь это все хозяйство, то ты себя закидываешь вот эту вот табличку. Еще раз я покажу. Вот. Табличка, где идет депрессия, болезнь. То есть ты одел маску, но ты же не можешь одеть маску на свое сердце. Если бы была такая маска,
что можно было одеть ее на свое сердце, и тогда ты бы не пропускал в него ненависть. И не испускал из него ненависть. Тут же получается, ты когда одеваешь эту маску и испытываешь подавленность. Подавленность — это одна из характеристик ненависти. Она откуда и проистекает? Это же твоя собственная реакция. В итоге ты своим собственным разумом, испускаемым из своего собственного тела, сам себя заражаешь, сам себя разрушаешь. И маска тут ни при чем. Маска как триггер. Цель нашего пребывания на планете Земля заключается в том, чтобы на все элементы, на все характеристики, на все события, на все предметы, на всех людей, на все абсолютно в виде триггеров у нас была только одна реакция — любовь. Если у нас вдруг на какую-то там очередное законодательную инициативу государства у нас будет протест или любая форма ненависти, здравствуй, деструктивный результат. Деструктивный результат где? Лично у нас. У кого-то, кто примет этот закон, тот получит конструктивный результат. Что там далеко ходить? Можно взять этот Советский Союз. Кто его принял, тот получил максимум пользы, а кто его не принял, потерял все. Вместе с жизнью потерял. Вот, поэтому дело не в маске, а в тех нейронных связях, которые отходят. Ну, если мы берем мозг, биологию, вот у вас есть в вашем мозгу определенные нейроны, отвечающие за такую сущность, как маска. Она наделена определенными характеристиками. Вот. И если у вас от этих характеристик, от этих нейронов, от этой группы нейронов исходят нейронные связи, производящие ненависть, это не средство от болезни, это средство для болезни. Это может быть не коронавирус, но в списке болезней не один коронавирус живет. В списке болезней огромное количество живет всяких разных болезней, которые болезни с медицинской точки зрения. На самом деле это не болезни, это воплощение просто последствий той формы мышления, которая присуща человеку. Вот как-то так я бы ответил на этот вопрос. Если вы хотите узнать 3 базовых принципа, как найти свое предназначение, самое-самое любимое дело и заодно как увеличить свои доходы, в описании к этому видео вы сможете найти ссылочку на бесплатный мастер-класс. Можете им наслаждаться, применять, делиться своими успехами. Люблю, обнимаю, целую, благодарю вас просто так. И до встречи завтра. Пока.